Я не могу открыть полной картины. Ну то, что зонд низко на трубе, дальше что? Это вы сразу заметили, это молодцы. Про высоту трубы Про высоту трубы посмотрим, когда уже ближе будем. Отсюда непонятно, как вышел он вот этого участка. Так у вас уже ясно, что вот смотрите конек, где конек большой находится и где стоит труба какой высоты. Вы что, ребят? Так расстояние до конька. Какая разница? А какая разница? У тебя диагональ 45 градусов, ты должен выдержать. Выйти из зоны ветрового подпора. Получается, если больше 3 метров, 10 градусов падения высоты. Всего-навсего 10 градусов. Это 17 сантиметров на каждом метре. Вот даже если здесь будет 8 метров, у тебя получается 80, а метр 40. Ребят, ну вот посмотрите по коньку. А там перепад сколько? Да. Метра 4. Да. Привет. Всем привет. Здорово. Доброе утро, народ. Ну или добрый день. С вами Турбочист Алекс и команда. И дед, и парни, и еще оператор у нас тоже. Так, парни, сегодня у нас, значит, обследование камина, потому что у заказчика камин он не работает, как в принципе. Чугунная вставка, труба кирпичная над кровлей. Подъехали, вот сейчас смотрим, уже по трубе нам, в принципе, понятно больше, чем половина. Вот. Сейчас зайдем, посмотрим еще что-то, возможно, что-то даже померяем, и потом я напишу заключение заказчику, что с этим совсем делать. Поехали! Так, первое, что нам нужно понять, это чистая труба или нет. Если труба... Распустили бы ее лучше, Сев. Опять в тройне. Я сейчас ругаться начну снова. Нам нужно понять, что труба чистая либо не чистая. Понятно, что она относительно коньковой части, она низкая. Вот. И после того, как мы поймем, чистая труба или нет, следующий шаг будет уже на кровле на головке. Вот, потому что сам дымовой зонд, который на головке, он стоит достаточно низко. Нужно его убрать, потом другие манипуляции, я буду все по ходу рассказывать. Непонятно, вот почему здесь у нас все черное, то ли оно крашеное, то ли это сажа откуда-то идет, то есть вообще непонятно, что, куда и откуда. Сейчас будем все узнавать. Есть вот такая вот кирпичная труба. На головок посажен дымовой зонд. Сидит низко, как мы видим. Достаточно низко. Близость здания вот этого основного дома. Коньковая часть. Перепад по высоте очень большой. То есть труба стоит в зоне ветрового подпора. Раз. Дымовой зонд сидит низко. Два. Сейчас посмотрим еще в канале. Там чисто, не чисто. Может быть, он вообще забит. Но хотя тяга опускается, и камин, в принципе, иногда работает. Это пока 3. Да. Вот. Возможно, в канале есть. Возможно, если даже в канале ничего нет, то все достаточно просто. Годен, не годен канал. Сейчас произведем техническую чистку в любом случае. Потому что сильный запах вверху, сильный запах в доме, потому что опускается воздух. Вот такой именно вот это вот криозота. А с чего вдруг в камин воздух поступает? Опускается воздух, потому что идет обратная тяга. Зона ветрового подпора. То есть труба стоит в зоне ветрового подпора, поэтому обратная тяга идет. Ну какие еще факты бывают, которые влияют? Вентиляция не сделана в доме. Когда дверь там или окно приоткрыть, то вроде оно эффект уменьшается.
То есть решение этой проблемы в чем заключается? Чтобы что-то вышло в дымовую трубу, нужно что-то, чтобы что-то зашло в дом. Прежде чем как смотреть канал, мы его почистим. Сейчас используем металлический ёрш. Труба полностью кирпичная. А отложения уже твердые, летучие. Или просто твердые. Потому что там уже деготь, криозот. Все весело. Если видно, он из-за Илюхиной задницы что-то поддувает. Они коптер сегодня не взяли. Поэтому мне пришлось залезть. Это, ну, мне здесь приходится быть. Я надеюсь, что-то из-за Илюхиной задницы вам видно. Илюха, счищается, не? Счищается? Да. Сейчас бы штангу туда уронить, полчаса ее вынимать бы, да? Чтоб подольше на объектике. Щетка немного пришла. Покажи. Готовая. Можно, пожалуйста, все так вовремя еще раз? Иди сюда. Если бы вы знали, как я недоволен, что они не взяли коптер. Да, Илюх? Что? Ну, видите, как все просто. Сразу. Что? Поехали. Как же я счастлив, что они взяли коптер. Я просто сегодня негодую по этому поводу 3000 раз. Илюх, что сейчас будет происходить? Сейчас. Что? Он лежит. Она вся шахта такая, Илюх. Ты сейчас сколько опустил? Сколько опустил? 3. Ну, шахта, по крайней мере, более-менее нормальная, ровненькая, там, без наплывов, такая аккуратная. Ты знаешь, еще может быть что? Из-за того, что очень большой размер шахты, переохлаждение идет уличное. Труба 200-я, а у нас здесь получается, считай, 140 на 400, у нас получается 360. В 2 раза будет больше. Так, Еще Так, чуть-чуть. Круто, покрути. ну,
Покрути, Илья. Не опускай, покрути. Ты до дна дошел уже. Чуть выше подними, чуть-чуть. Прям 5 сантимов. Надо решетки мыть. Этот сам садить. Потолок. Отмывать. Да, я их хотел менять. Да. А вообще лучше сейчас это снять, вот эти вот, потому что оно только сопротивление создает. Ничего хорошего нет. Ну вот на камине. Нет, здесь на камине? Нет. Потолочек замечается, дайте. В смысле потолок? Ты имеешь в виду, что про подвесной потолок? Да. Ну, по требованию помещения котельной, полости потолки не должны быть, чтобы газ не скапливался. Александр, нехорошо в баклашечке-то. Ну, может, она не отсюда, Паш. Осмотр трубы в котельной. Все, Александр. Все. То есть, получается, как бы ситуация тут, в принципе, котельная соблюдена. Так, единственное отверстие надо будет сверлить. Это у нас... Так, а тут на камин поставили... Чего? Силкирк, по-моему, поставили на камин там 316-ю. Силкирк, да, он с 316. Ну вот на камине. Нет, здесь на камине? Нет. Объект был 3 года назад. Пока еще стальная идет. Хорошо. Ну хоть по конденсату. Уже неплохо. Даже луну видно. Нет, это по зонтик. Верхний. Если, может быть, если они до верха хотя бы довели, то Уже хорошо. Уже хорошо. Что-нибудь брякнет? Пап, Ну, вопрос, в каком режиме котел работал, потому что я не знаю, из какой стали сделана труба. Поэтому, когда дом будет Ну, я смотрю, слушай, живой, Сан Саныч, по отводу смотрю, в принципе, неплохо сделан, то есть нормально. а что тебе Элец стоит? 304-я. Ну, нормально, в шахте нормально 34-я. Просто я В так шахте смотрю. непонятно, там многофред. Вопрос такой, сколько дому? Элец без гофред. То, что вот это Элец, а то, что внутри, мы не знаем. В шестом. Ну, в девятом, наверное, закончили. Ну, говорит, когда... Давай, ты просовывай. в десятом все равно уже Ну, чуть-чуть очень- покручивай. Сильно не надо, а чуть-чуть покручивать. Потому что так труба-то более-менее нормальная. Ну, вот Они разные трубы, Паш. Здесь я четко вижу, что это Элец труба. Просто производство вот этого не нет. Они единственное делали сразу же изначально, ну, правда, из 0,8 толщины, но 304 сталь, это пищевая сталь. Вот, они единственные сразу так делали. И у них накатка она своя. А внутри, именно линейная часть, совершенно другая труба, но это вот застройщики. Какую они там сталь воткнули, непонятно. То, что там на соединение на гофре, совершенно другая сталь. Давай, еще пару метров. Потому что очаги вот эти коррозии, вот пятна, видите, вот такие. Она так труба вроде чистая. И вот верхняя часть, но вот эти очаги коррозии, то что вот она как бы пучится изнутри металл. На голову, сверху, через полметра. Видите, весь рыжий? Это означает только то, что он коррозирует очень сильно. А вот эту вот канал от котла нужно поставить отрезок трубы, чтобы он прошел. на сквозняк. Насквозь. Все, уперлись. И пускай она будет минимум там, на полметра выше. Она там будет крашена какая-нибудь, и все. Значит, сверху здесь разобрались. Приток сюда должен быть. Вот эти вот решетки почисти, пожалуйста. Может, это Ну, сейчас снимет и почистит, да. Да нет, так снять надо вообще, они здесь не нужны. Или просто стекло. Вот где-то в этом углу. Но просверлить его просверлим, но важно, чтобы трубу потом опустили, ну, хотя бы вот на уровень пояса. Сечение, значит, трубы. У котла 108 плюс еще 140 канал. Это мы получаем 320.
250. хотя бы 250 отверстий именно на приток, но с регулировкой, чтобы был шибер какой-то, потому что зимой его нужно будет прикрывать, а летом полностью открывать. Вот, потому что воздух должен компенсировать сечение вентиляции и сечение дымовой трубы. Широкая вот эту часть, я думаю, что труба была именно вот там, а потом ее просто достроили. Может быть, кирпич остался или еще что-то, или в процессе как-то строить. Вот. Это вот то, что по камину. То, что было, и мои предположения. Да. По переоборудованию, если это оставляем так, ну, внешняя вот эта облицовка, понятно, это все дизайн, это можно все переделать. Это самое малое. У нас основные вопросы были сверху, в принципе, мы их оговорили. Санацию канала и удлинение трубы, прям вот однозначно. Пока на этом все. Я вам подробно все опишу, скину. Дайте мне почту, я вам все туда скину. Почему он не работает, понятно. Да? Даже небольшое движение воздуха появилось, когда уже открылись естественные неплотности дверных и оконных проемов. Сейчас такого нет. Все, поэтому... По-хорошему, вообще на весь дом надо еще сделать приточку. Нужно делать какую-то вентиляцию, да. Причем она должна быть скомпенсирована. А то если сделать одно отверстие, сколько вентиляционных отверстий по дому, хорошо, они должны быть воздух поступающий, подогреваться, естественно. Либо какой-то рекуператор, либо еще... В общем, работу на объекте мы уже закончили. Сан Саныч с Павловичем сейчас разговаривает с заказчиком, а мы решили записать без них окончание. В общем, все мы посмотрели. Посмотрели каминную трубу, посмотрели сам камин, посмотрели сопряжение кровли, то есть гидроизоляцию, и посмотрели трубу от газового котла. Газовый котел, он уже там, в плане дымовая труба, она уже там, конечно, готовенькая, но пока стоит. Вот. Пока еще может. Да, все заказчику в отчете будет отражено. Трубу, скорее всего, придется менять на котле, или же делать санацию этой гильзы полимерным рукавом Фармфлекс, или же вытаскивать ее и ставить новую трубу, стальную. Вот. Тут уже на усмотрение заказчика. По поводу каминной трубы необходимо будет произвести санацию канала и нарастить дымовую трубу выше свеса кровли, второго свеса. Вот. Как-то так. Да, Паша. Всем большое спасибо за просмотр. С вами была команда Трубочист Алекс, Всеволод Саныч, Григорий Саныч, Илья Саныч, Павел Витальевич и Сан Саныч. Всем до новых встреч. Пока. Ставьте лайки. Пока.